Do it up now. Всем привет, дорогие друзья, с вами Супер Микс, и сейчас я вам покажу туториал, как построить автоматический камин в вашем доме. Вот такой автоматический каминчик. На эту кнопку он загорается, ну у меня он уже горит. На эту он тушится. Так, ну что ж, давайте приступим к его постройке. Нет, будут вот раз, два, там три, там еще четвертый где-то. Вон там где-то. Вон. Сейчас. Вон. Так, ладно, приступим. Так. Допустим. Так, ну где-нибудь вот тут. Для его постройки нам понадобится, во-первых, любой блок. Ну, в моем случае это камни. Так. Редстоун, повторитель, красный факел, потом. Так, кнопка, раздатчик, липкий поршень, адский камень. Ну и, собственно, пока что все. Ну еще можно... Так, еще нужны эти прутья. Давайте представим. Для начала копаем вот так два блока. Ой, два блока. Траншею как бы в два блока. И глубиной тоже в два блока. Ой. Ставим сюда два поршня. Сюда адские камни. Так, и делаем вот тут две стенки такие. Ну, допустим, в три блока. Ну, как хотите. Так, вот так. Вот это закрываем. И вот тут делаем вот так. Так. Теперь мы должны провести, так сказать, систему подключения. Ставим блок, красный факел. Проводим редстоун. Ставим блок, красный факел. Инверсию сигнала, короче, делаем. Так. Ну, в принципе, тут можно уже. Блин, пробил. Ёрный туда. Так, вот, да? Тут, значит, это закрываем. Туда. Так. И вот тут. Где-то примерно. Так, я прокопаю. Ставим два повторителя. И подключаем их редстоуном. Теперь проводим. Все, мы провели. Так, проверяем. Нажимаем на кнопочку, и у нас все работает. Теперь мы должны провести систему включения. Делаем также все. Делаем так, делаем инверсию сигнала. Так. Теперь вот тут, так, ну тут в принципе. Ставим два раздатчика. Подключаем их. И введем. Ну, примерно вот так, да. Так, давайте просто какую-нибудь фигню засунем. И проверим. Так. Нажимаем. И у нас все работает. Только теперь надо по-нормальному его зрить. Тут сюда один и туда один. Вот, теперь проверяем. Так, сюда. Он вырубается. Он вырубается. И теперь последнее, что нам осталось сделать, это мы берем опять же ваш блок и маскируем. Так, там чувак какой-то мне что-то пишет. Сюда. Вот и все. Осталось только замаскировать. У меня будет такая оригинальная крыша. Блин. В принципе, вот так. Маскируем. Ну вот и все. Осталось, ну, можно еще добавить для удобств, поставить диванчик.
Тыш, тыш, тыш. Тыш, тыш, тыш. Ну вот и все. С вами, дорогие друзья, с вами был Супермикс. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока!